Приветствую! Меня зовут Ахмина Набиева. Я представляю иммиграционную фирму Red Eagle Law LC, находящуюся в Калифорнии, недалеко от Сан-Диего. Это видео посвящено приостановке выдачи иммиграционных виз для 75 стран, введенной Госдепартаментом, вступившей в силу 21 января 2026 года. Мы в Red Eagle Law готовимся подать второй групповой иск, оспаривающий законность данной приостановки в отношении наших клиентов, а также всего предполагаемого класса заявителей. Этот групповой иск будет подан в Федеральный окружной суд США, который определит адвокат. Основное отличие данного иска от нашего предыдущего группового иска «Story против Трамп» заключается в том, что настоящий иск будет коллективным иском (Class Action). Для участия в этом групповом иске вы должны соответствовать трем требованиям. Первое. У вас должно быть подано заявление на иммиграционную визу по семейной или трудовой категории. Заявители по программе DV-2026 участвовать в этом иске не могут. Второе. Вы уже должны получить номер кейса и подать форму DS-260. Вы можете вступать в этот иск вне зависимости от того, подали ли вы форму DS-260 только что или уже прошли визовое собеседование. Третье. Вы не должны состоять в любом другом групповом иске, оспаривающем приостановку для 75 стран. Это означает, что истцы по иску «Story против Трампа» участвовать не могут. Сроки подачи. Последняя дата регистрации в данный групповой иск – 26 июня 2026 года. Дата подачи иска в суд запланирована на 10 июля 2026 года. Важная информация к сведению. Первое. Многие заявители пострадали не только от приостановки выдачи виз для 75 стран, но и от одного из запретов на въезд, введенных президентом Трампом. Данный иск не оспаривает эти запреты. Если вы являетесь гражданином одной из 40 стран, подпадающих под действие запрета на въезд, и решите участвовать в этом иске, то даже при успешном исходе иска он устранит лишь одно препятствие для получения визы, а не все существующие препятствия. Участие по-прежнему допускается, однако ваши ожидания должны быть реалистичными. Второе. Данный групповой иск, как и любой другой судебный процесс, не гарантирует победу. Это будет предполагаемый коллективный иск. Это означает, что мы будем добиваться защиты не только для названных истцов, но и посредством ходатайства о сертификации класса просить суд предоставить защиту всем заявителям на иммиграционные визы, находящимся в аналогичной ситуации, кого коснулась данная приостановка. Однако, тот факт, что мы просим суд предоставить такую защиту, не означает, что судья согласится с нашими требованиями. Возможно, что судья может предоставить правовую защиту только названным истцам, так же, как возможна ситуация, при которой судья вообще не предоставит никаких средств правовой защиты. Третье. В Федеральном окружном суде Южного округа штата Нью-Йорк рассматривается иск «Клиник против Рубио», в рамках которого истцы также добиваются отмены приостановки для 75 стран для всех заявителей. Вне зависимости от того, будет ли положительный результат достигнут благодаря данному иску «Клиник против Рубио», или в результате изменения политики администрации Трампа в сторону более благоприятного отношения к иммигрантам, это не отменяет условия договора по нашему иску. Стоимость участия. Стоимость участия в групповом иске составляет $2000 США за основного заявителя. Все члены семьи включены без дополнительной платы. Кроме того, если в кейсе два родителя по категории IR5, IR5, оплата взимается только за одного заявителя. Условия оплаты следующие. $1000 США оплачиваются при регистрации, а оставшиеся $1000 США подлежат оплате только после въезда в США. Отложенная часть оплаты также может быть внесена 4 ежемесячными платежами по $250 США. Важно, если вы участвуете в иске и основному заявителю по вашему кейсу будет выдана виза, отсроченный платеж подлежит оплате вне зависимости от исхода судебного разбирательства или получения благоприятного решения.
Регистрацию на данный коллективный иск можно пройти онлайн на сайте Red Eagle Law. Для этого вы можете пройти по ссылке ниже. Перед регистрацией, пожалуйста, ознакомьтесь с разделом часто задаваемых вопросов Frequently Asked Questions на странице, чтобы убедиться, что вы соответствуете требованиям участия, понимаете суть иска и условия оплаты. Если после ознакомления у вас останутся вопросы, пожалуйста, свяжитесь с нами. Благодарим за внимание. Хорошего вам дня!